Ребята, продолжение серии цикла заброшки. О, белая береза, кстати, растет у дома. Надо, гниение пошло. А что почему? Было сделано неправильно, завалено. Да? Конечно. Так, ну что, тут что-то без мебелей, да? Заезжали. Бамбуковые удочки, да? Кстати говоря. Кстати, бамбуковая удочка сейчас ценится. Не. Слышь? Ничего, Ножницы. мы хоть и мародеры теоретически, но ничего не берем. Нам чужого не надо. Ножницы какие хитрые. Ага, слушай, шик. Это вот эта штука, она откручивается, что ли, я не пойму. Цена 2,50. Ага, Советский Союз. нормальная. А смотри, там какой. Этот секретер. Еще один. Вон. С зеркалом. Это девчачий. А это, смотри, что. Харьков. Бритва Харьков. Ребенок играл. Так. Ребенок играл. Знаешь чем? Кокарда. Милицейская. РВСМ. Стратегическое назначение. Сейчас работают люди. Часики золотые. Ага, часики круть. Розетки старинные. Фонарь крутой, смотри. Мануал. Это? Да. Вот, даже со стеклом. Все, пошли дальше. Валенки. О, валенки. Вот это вещь. Валенки, валенки, не подшиты старенькие. Стираешь. Ага. Ну, крючок. Кто-то тут ломился. Вот это раньше был. Рыбацкие. Это был Это не писк моды. рыбацкие, это для Военнослужащие. летчики. Угу. Диванчик. Капусту квасить. Хорошая у тебя палочка. Выручалочка. Синяя комната. Где они, мебеля? Вот они, мебеля. Все выкинул. А кто сохранил? Кто уберег? Вот эти Коробейников. Вот эти шубы Не пыли только ей. были это. Раньше список моды, да? Печка, смотри какая. Трубу-то надо открыть, пусть проветривается. Угар будет. Чтобы угара не было. Мышеловка рабочая. Плита. Газовая. Театр начинается с вешалки. Были там? Здесь не были еще. О, пол слегка просел. Немножко. Можно выправить. Шахматный турнир можно устроить. Васюки. Шахматы есть? Нет. Так, стоп. 75-й год, цена 35 копеек. СССР. Битум. Кто тут жил, Нарм. Ну-ка, листани. Работает без прикрытия. О, X6. Ну давай дальше, какой их 6? Плейбой. Подруга. Кто-то что-то вырвал. На. Туалет. Самая красивая вырвана. О, что это такое? Смотри, часы с кукушкой. Ку-ку, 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 ку-ку. Для котов, как теточка. Цветы завяли. Выехали здесь в Новый год. Смотри. Смотри, дверь замуровали. Нормальный ход. А видел, какая красота сверху дверей? Что ты скажешь о жителях этого дома? А что они любили? Вот, плейбой, шарфик стильный. Шахматы. Да здесь жил Остап Бендер. Вкус, Вкус был. Пойдем. был. Соседняя комната. Вкус был, но денег не было. Да. Это бывает. Мебеля тут тоже разобранные. О, красная, что за книга? Список песен. О, нормально. Тут, смотри, типа плитка выложена. Тут даже ковры остались в прихожей, видел? Жесть, обстановочка. Мрачная. Ну да. Хватает гроба. Да? Веретено, смотри. Смотри, кто здесь жил? Бритва, веретено. Суицидник какой-то. Печка дымила по-любому. Ну, обстановка вообще мрачная, да? Был угар. Смотри, шкаф какой. Ага. Сейчас посмотрим по книгам.
Вот эти штучки всегда вываливались. Кстати, помнишь, такая у нас была люстра? Вот так они похоже. снимаются. Они Оп. снимались, и Они потом так можно снимаются. ставить. Вот так вот. Так, Оп. они снимаются. Оп. Обесточил. Чтоб суицидов не было. Ты видел шторы? Жесть. Шторы не стиранные. А смотри этот плакат. На плакате уже кошек не видно. Шторы не стиранные лет 80. Смотри, какие эти розетки старинные. Весь Джеймс Хедли Чейз. Пойдем отсюда, что-то тут. Смотри, что нашел. Смотри, что нашел. Это вещь. Даже напарафиненные. Но мы не мародеры. Да. О, а ты видел сколько книг? А? Чернокнижник какой-то. Смотри, ну- Сейчас по книгам посмотрим, кто здесь жил. Да. Так, детская. Смотри, красота какая. О, натюрморт. Чин-чинарем. Ага. Тарелки, смотри, как были сложены 30 лет назад. Тарелки видел? Старинные. Нет, ты не видел. Ты не видел, какие они. О. 3 рубля, 3 копейки. Да, мы что-то быстро все это обходим, да, надо вникать в эти мелочи. Ага. А мелочей бывает. Стопки опять. Мне самое больше нравится это книги. у них тут. Смотри, книги да. всякие. Почти новые книги. Ага. И вот снесут и книги пропадут. Да. Может, Смотри, книги пачками. Может их подвязать и куда-нибудь в библиотеку скинуть. Земля и народ. Это, книги-то все такие. Благородная. Может спасем книги? Не знаю. Или Нет. дело неблагодарное спасать? Нет. Спасение утопающих. Вон там тоже, видишь? Утопающих. Вот что за красная книжка, посмотри. Вот там, толстая. Веретено. Веретено вообще жесткое. Пробьет подушку, нет? Не надо пылить. Тоже О, смотри, ручка. Я думал, от пистолета. Нет, это от этого. На. От пистолета. Угу. Красный уголовный кодекс. Все красное. Или преступление в Адлероне. А, ну арочка, да. Стоку нет. Умывальник. Алина. Смотри, какая это птичка. Обычно в детских садах такие были. Что тут? Тут какое-то уныние тоже. Ковер на стене, все как положено. Ну да. Кроватка. Люстра. Эта люстра уже неинтересная. Вот та была прикольная. Табуретка суицидная. Стопарик какой. Стопарик зачетный. Смотри. Ага. 12 стульев, привет. Ага. Поставь. О, смотри, какая красота. Киса Воробьянинов. Ага. А там стеклянная вторая, пластиковая. Шиль, да. А тут смотри, обед был прерван. Позвонили из этого. Позвонили из главка. Посылкова. А это что? Пиво, что ли? Вот это старинная штука. Ты видел? Да. Мельхиор. Да? Ага. Шикарная вещь. Единственное, что бы я здесь взял, это книги и кирпич. Подпол есть. Открой. Может, подполе. Нет, попробуй. Рычагом. Да, и палка сломается. Не сломается. Я тебе говорю, сломается. Да. А, толще что-то, да? Металлическое надо? Конечно, что-нибудь крючковатое. Крючковатое. Крючки может дать? А это слабое. Ладно, пошли. Ничего там нет. Ничего там нету, там просто пустота. Кроме картошки. Пойдем выше. Здесь мы везде были. Куда Вера? Смотри, бушевали. Вот тут мародеры побывали. Да? А тут, кстати, смотри, удобная лесенка на чердак. Тут чердак был Да, на по-своему. самом деле, вот вырвали двери, чтобы залезть внутрь. Да. Причем жестко. Ну да. Смотри, утюг. Шкафчик. Шкафчик стильный, с замком. Сейчас налево пойдем. Тут тоже арочки. О, панорамное освещение. Вот это
мне нравится. Но мне не нравится, что выкидывают это все дело. Переверни начало, первую страницу. А, нет там ничего. Дембельские альбомы. Ага, шик. Кто это мог выкинуть, а? Неблагодарные потомки. Вот Скорее всего. Дембель сам бы не мог выкинуть. Ага. Еще вон шляпы афганские. Ну да. Смотри, как все. Пороти. Рядовой волк. Еще с фантазией. Ага. Ну, короче, все ясно. Дембельский альбом. Дембельский О, альбом. кто это? Устинов. Кто знает, когда был Устинов у власти, скажите, чтобы знать. Маршал, да? Какой год? Кстати, смотри, трижды герой Это? Советского Союза. Майор. Смотри, как печка сделана. Ага. Как будто ее тут и нету. Человек с руками. Дембельский альбом не должен на полу лежать. Да, положи на стол. Может, кто-нибудь еще придет за ним. Смотри, ручки. Работает. Так, соседняя квартира. Сейчас направо. А, тут тоже круговая. Круговая корута. Смотри, какая вещь. Стильная. Янтарь. Компьютер. Ага. Монитор. Оп. Это марка OptiQuest. Apple. Смотри, даже печку не успели протопить как следует, прежде чем уехать. Первый Apple. Apple One. Головновка Samsung. Труба закрыта. Ящик железный. Несгораемый шкаф. Видел, какая труба? Раньше делали. В Советском Союзе чугун был, а этого Пластика не было. не было. Отмычка. Да, кстати, прикольная вещь. Чик-чик. Хоп-хоп. Ага. Да? Да. Какой-то специалист жил. Ага. Мошенник. Мошенник. А кто? Движатник. Медвежатник? Не путай. Пойдем дальше. В этой квартире все ясно, да? Да. Да, сюда даже не хочется заходить. А чё? Ну, было закрыто и взломали. Ой, Так. да, мы взломали. Ну, не мы же взломали. Кинескоп что-то тут пошел, да? Пошел в нос. Бриллиант. Я вам на видео посмотрю. Бриллианты. Нога лежит кукольная. Мебеля. Чайник. Валенки на печке, смотри. Зеркала. Чайник. Зеркала, это да. Это что за надпись? Венетос де скалку. Вот послание потомкам. Ага. Кто придет? Кто был? Карбюратор Ручку. к Минску. Газов. Дельта. Крайний. Смотри, стол, кстати, раскладной. Видел? Что это такое? Фотографии. Альбомы. Все оставляют эти дембельские альбомы. Что это, не дембельские альбомы? Это семейный альбом. Нормально. Милиция. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7 мотоциклетов. Новых выделено. Бархатный. Бархотка. У нас такой, кстати, есть альбомчик. Бархатный. Это видно. Совет да любовь. Свадебный альбом. Семейный тоже. Wanted. Разыскивается. Разыскивается. $1 миллион. Нормально. О, мотоциклет. Нормально. Какой. И мужик колоритный. Нормально. Ишь, планета. Не, это Юпитер. Давай, дальше. Старый. Пионеры. Пионеры юные. Опаньки. Профессионально. Ноль. Еще фотография. Не моя. О, закрывашка. Чик-чик. На замок. Это тот самый. Тот же самый, только немножко поезженный. Ага. Поюзанный. Нету больше Юпитера этого. Должна, по идее, быть сейчас Запорожец. Да. Следующий Да. альбом. Следующий шаг в жизни. Кижи музей до реставрации. Смотри, какие были. Угу. Да, все, пойдем дальше. Кованое зеркало видел? Там мы не были. Дикий хвост. Какой-то этот воротник плохой. Хороший. Нормально. Одеть.
Смотри, тут какие занавески золотые. Где? О, лежат. Ага. Ножницы. Часы. Часы показывают без 5-4. Остановились. Так, что, дальше идем. Да, дверь выломана серьезно. Серьезные тут ребята. Выламывают такие китайские двери. Смотри, открыли. Обычно этим. Китайские двери, наполнитель какой-то. Бумажные. Кто-то ломанул хорошо. Залезай. Квартира номер 5. Здесь чердачок-то получше. Дому столько лет, а все живое. Ну да. Крыша не течет. Вот там немного продувало. Антенна лежит. Стулья сложены. Посмотрел? Нету ничего стоящего. Какой-то плотник заморочился. Да. Делал. Делал еще даже с замком. Пока ничего не такого. Еще вот в этот зайдем. Посмотрим, что тут. Смотри, вот с крыши Там мы были. и этот, как тоже Но прогнило все. временем. Ну да. Сейчас зайдем. Тоже березки растут. А фундамент, смотри, кирпичный. Так и дом из бруса. Ну, бусовой. Брусовой. Но время берет свое. Ничего не имеет по длине. Ага. Пытались диван вынести, что-то он не пролез, да? Тут все закрыто, что ли? Открыто. Какой-то запах. Ну да. Как в больнице, да? Похож запах. Да. Везде арки тут любили. Что это круглое? По центру. Как будто обыск провели. Ага. Это ваза такая, наверное. Искали бриллианты. Ага, что-то искали. Так и не нашли. Ладно, мы туда не пойдем. О, что это за ампулы, посмотри. Микроген. Мельдоний, короче. Это возьмем в чурки играть, мельдоний. Две ампулы как раз. На двоих как раз. Две ампулы мельдония. Чтоб лучше игралось. Ну, а вон упаковка. Мелдронат. Интерферон человеческий. Человеческий. Не животный. Ага. Да, тут любили, кстати, пузырьки всякие. Тут какая-то аптекарша была, по-моему. Смотри, 2 зонта было. Богато жили. Какая-то в аптеке, вон, смотри, сапоги. Аптекарь. Работника аптеки. Да, вон там тоже пузырек рядом. И воняет. Воняет лекарствами, да-да-да. Сразу было ясно. Тут закрыто, тут тоже закрыто. Пойдем наверх. А, думаешь, живут? Кстати, мол, запросто. Была авиационная бомба. Нет, тут это, делают ремонт. Перепланировка. Да. Это второй этаж просто. Да, кто-то купил весь второй этаж. Да. Смотри, слушай, шикарно, да? Сразу куда хочешь. Панорама. Смотри, какая кладка. Прикольная. Но. И Необычно. у горизонта вертикально. Ага, вертикальные кирпичи стоят. Тут все квартиры можно разом посмотреть. Но очень удобно. О, Увы и ах. Что тут? камин какой. Камин? Камин. Но стильный. Кто ходит внизу? Что там? Не знаю. Кто-то ходит. Алгебра, 7 класс. Нормально. Сразу стала человеческая комната. Ну да. Полдома. 2 камина в комнате. Смотри. Телевизор. Део. Део Матис. Что там внизу ходит. Люстры, смотри какие. Как на дискотеке. Какой-то более разрушенный ответ. Но. Чемоданчик. Чемодан с деньгами. Сломанный. Мне нравится, как плитку некоторые делали. Стильно. У людей был творческий порыв. Так это просто не у людей, а плиточник просто ходил. Все однообразно. Даже полотенца оставили. Две ручки какие. Ага, стеклянные. Не, квартирка стильно сделана. Ремонт
забабахан. Смотри, чем утеплен. Стружка и какая-то хуитация. Ага. Мебеля. Смотри, какие. Их хоть час можно жить. Но В одной комнате. эти только задвижки поставить. Печку затопи. Печку затопить, тепло будет. На окна заклеить. 2015 год. О чем говорит? О многом говорит. О многом говорит. Там уборная. Ну все, тут ясно. Поехали дальше. Ну. Все. В общем, вот, друзья, очередная серия заброшек. Прикинь, в таком доме еще кто-то живет. По-любому. А ты смотри, какие. Попробуй посчитай. Хрен расшитаешь. Я не рассчитаю. Не, я не тоже не смогу рассчитать. Вот умели делать. Плотники делали. Ты посмотри, как все подогнано. Да. Вот это вообще считается в лестнице слабое звено. Вот этот столбик. Ну-ка. А хрен там. Вот. Это. Да, понятно, не будет что. Но насколько сделано, качественно было, да? Ну все, всем пока. Счастливо. Да? Диван, конечно, тут. Иди сюда. Ой, ты друг. Иди сюда. Что ты так? В этих еще живут люди, кстати. Тут еще пара квартир жилых. В этот дом мы не пойдем. Пока что. А? Жителями пообщаться. Видел, там первый этаж зажелезнен? Где? Вон. Этот броненосец. Кто-то в Петрокомплекте работает. На выдаче. Он местный житель, можно спросить, что он думает про это дело. Он уже с утра ничего не думает. Собак тут, кстати, много. Иди сюда. Иди сюда. Ой, ты молодец. Иди сюда. Ой, ты маленький. Молодец. Пойдем вперед.